Всем привет! 26 июня 2025 год. У нас море разбушевалось. Как и ветер. Да, ветер сегодня просто... Ураган. Купающихся нет. Один вот какой-то. Один, да, вот смотрите, экстремал. смельчак вовсю купается, плавает. Так делать нельзя. Да. Вчера было так потише немножко. Да, сегодня вообще ужас. Прям сносит ветром. Вот у нас вид в сторону Анапы. Людей, конечно, для июня совсем мало. Загорающихся тоже нет. Загорающих. И штормом вынесло вот много всякого Мусора, коряги, да. Это пляж Джамайка, Джмете. Пляж Джамайка. Даже прогуливающихся сегодня практически нет никого. Море штормит, просто уносит. Да, волны очень сильные и быстрые. Да, сейчас не особо, конечно, так рискнешь покупаться, залезть в воду. Да? Да, не надо. И не надо, да, это и запрещено. И в такую погоду очень опасно. Нет, если бы была хорошая погода, можно было бы зайти. Ветер сильнейший, конечно. Сносит полностью. Сносит и уносит. Ну смотри, я бы не сказал, что сегодня море какое-то грязное. И не замутненное, не такое, как вчера. Нет, но это смотря где, частями. Вот там было грязнее, чем вот здесь сейчас. Сейчас немножко туда пройдем, и там тоже будет, может быть, грязнее. Да, сейчас дойдем с вами вот до причала и посмотрим там. Ну, какую корягу выкинул огромную, смотри. Вот, да. Вот, крокодил. Да. Не верится, да, что конец июня. И зимой, вот мы тут ходили зимой, когда никого не было, пустынные пляжи, вот то же самое сейчас. Да, шторм уже накидывается. Бутылок.
подошли к причалу. Да, здесь уже прям море повыбрасывало реально много всего, да? Да, мы нечего в море делать. Поднимемся с вами на причал, посмотрим, как здесь все. Но визуально нельзя сказать, что даже в штормящем море вода какая-то нечистая. И вдалеке, вот в сторону Витязева, никого практически нету. Мало людей. Красота. Красота. Красота просто непередаваемая. Непередаваемая. И, конечно, особенный в Анапе. Без туристов, которые плещутся на волнах черноморских. Ну ничего, будем надеяться, что все будет восстанавливаться постепенно. И все-таки сезон будет. Очень будем на это надеяться. Ну что ж, друзья, сегодня вот такой штормящий блог у нас получился. Всем всего самого доброго, самого хорошего. И пока-пока. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии.